всем привет, с вами я, Юляш. И сегодня я буду рисовать, угадайте что, космос или природу, как я говорила в том видео. Я захотела природу, как что, если комментарии у видео отключены, по-моему, то вы не напишите. Но я сразу тут скажу, вот так. Ну, это космос. Кисточка. Вот кисточка. Я буду травку рисовать. Сейчас. Извините, минута паузы. Краски. Поставьте лайкусики, подписочку и колокольчик, чтобы не пропускать видосы. Беру кисточку, рисую травку. Угадайте сейчас песню, пока я рисую травку, а вы угадайте песню, я пою. С собой я не могу, и без тебя никак. Мой самый лучший друг и самый злейший враг. И вы угадайте. Я пока рисую природу. Цветочки. Тут будет наклоняться цветочки. Я вам покажу сейчас. Вот так. Я пока это первоначально. Потом дерево нарисую. Дерево. Как без деревьев? Я раскрашиваю пока что я раскрашиваю все. Еще можно краской. Вау! Мой. И обязательно, кто эту песню пел, угадайте, из комментариев. Напишите, если вы знаете только. Я могу вам подсказать эту песню, которую я пел. Если вы это не знаете, кто знает, я тоже вам напомню. Это Егор Крид. Или да, это Егор Крид. А вот это мама, это Егор Крид. Это точно я знаю. Пока что раскрашиваю. А вы... И за 3 секунды, то есть за 5 секунд вы должны поставить лайк, подписку и колокольчик. 1, 2, 3, 4 и 5. Поставили? Молодцы. Я раскрашу. Я знаю, как я рисовала. Время очень так спешит, если что. Ну, правильно, вот так. Вот солнышко, хватит мне на солнце. Надеюсь, хватит. Вот так.
Я просто краску беру. И вот так и делаю. И сейчас теперь я буду делать облачка. Пока что я делаю фон. Не мешайте. Опять мешает. Сразу перед роликом. Не нравится мне уже. Мама. Кстати, я знаменит. Вот просто делаю. Я пока что точно забыла про цветки. О, вот такой цветок сделать. Да, пусть такой будет большой цветок. Я думаю, что на этом уже хватит. Ой, сейчас, одну минуту. Чуть-чуть хочу дорисовать. Быстренько. Чуть-чуть раскрашу небо. И пусть выслежу солнышко. Я сейчас покажу. Я забыла сказать, что в конце ролика я покажу. Но это уже конец ролика, конечно, я покажу. Вот так пока что это первая часть. И вы подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайкосы, подписочку и колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И вторая часть выйдет. И всем удачи, всем пока.